За полчаса с нотками Франции. На сковороде по очереди обжариваем грибы, курицу до золотистой корочки и мелко нарезанный лук до мягкого состояния. К луку возвращаем курицу и грибы, немного смешиваем и заливаем все сливками. Солим, перчим, добавляем мускатный орех и немного томим до загустения. Выкладываем все в форму для запекания, посыпаем тертым сыром и выпекаем 30 минут при 180 градусах до появления золотистой корочки. Сочная курочка и ароматные грибы покорят вас своей нежностью. Приятного аппетита!